Я думала, у меня дома кошка, а оказалось пушистый генератор шерсти. Раньше считала, что линька это нормально, но пару раз в год и все. Пока не заметила, что пылесос у меня включается чаще, чем чайник. Шерсть на полу, на диване, на одежде. Везде. Тогда я уже устала и пошла к ветеринару. И первое, что он спросил, есть ли в рационе моего питомца жирные кислоты. По его совету я попробовала давать омегу-3. Просто добавляю пару капель в корм или вообще даю с ложки. Кот его обожает. И вот что я увидела уже через пару недель. Шерсть стала гладкой, блестящей и почти перестала лезть. Я ничего не ожидала, но когда результат видно не на словах, а на полу, это сложно игнорировать. Если у вас дома такой же пушистый генератор, я оставила масло в описании.